Здравствуйте. На «Эхе Москвы» в Уфе программа «История башкирских родов». У микрофона Руслан Валеев. У нас сегодня в студии традиционно Салават Хамидуллин, руководитель автономной некоммерческой организации «Шажаре». Здравствуйте, Салават. Здравствуйте. Мы начали цикл о башкирских восстаниях и в предыдущих программах начали говорить о Большом восстании 1704-1711 годов и остановились на завершающей стадии этого восстания. Давайте напомним коротко предысторию и продолжим. Восстание началось в 1704 году. Было вызвано губернской реформой Петра I. Недовольство было, с этого все началось, поскольку Башкирию подчинили Казанской губернии и вот хотели унифицировать и превратить, в общем-то, в такую типовую единицу. Естественно, башкиры сопротивились, началось восстание, но толчок к этому восстанию, вот, без такой прецедентный случай такого издевательства над местным населением, который устроил комиссар Сергеев в 1706 году в Уфе, как мы знаем, да, собрал лучших представителей знати, там, духовенства и устроил им насильственную такую попойку, издевательства всячески производил, и несколько людей вот от таких угощений умерли. И это, может быть, восстание, вот оно не приобрело бы такой характер, такой масштабный, если бы в восстание не включился этот герой башкирского народа Алдар Исикеев, Алдар Тархан, который, в общем-то, как наиболее, наверное, опытный в то время воин, возглавил восстание, и вот оно возымело успех, и восставшие одержали победу. Были разбиты вот все посланные войска против них, потом Алдар Исикеев фактически опустошил Казанский уезд, стоял прямо под Казанью. Другая часть повстанцев, башкир, прорвалась на Кавказе, значит, там тоже были события, осаждали город Терек, где они соединились с местными горскими народами. То есть вот такой был огромный масштаб. Плюс у них был союз с донскими, яицкими казаками, и, в общем-то, на втором этапе восстания оно перекидывается уже в Зауралье, там уничтожаются крепости, слободы и так далее. Тогда вот правительство принимает вот такое решение, поскольку сил уже не было никаких, причем это было признано, да, вот как Апраксин говорил, что там взяться не за кого, народ их безглавный, никаких над собой начала не имеет, таких даже как на Дону, там в виде атаманов, не с кого спросить и так далее. Правительство фактически замораживает ситуацию. Здесь вот образуется вот такое государственное образование, приглашается, как всегда, традиционный башкирский хан и Кучумовича. И вот здесь вот какая-то вот такая не совсем нам освещенная источниками промежуток времени, да? Самоуправление фактически. Да, живет Башкирия сама по себе, и вот буквально фактически до 20-х годов, да, то есть, представляете, это какое, значит, восстание началось в 1704 году, и вот до 20-х годов это фактически территория, она не контролировалась государством. Вот, но Сенат тоже на это дело не мог спокойно смотреть, и вот по распоряжению Петра I Сенат в 1719 году делает первый шаг к примирению, послал в Башкирию с грамотой графа Головкина, полковника Головкина, это сын канцлера Головкина, цитата, чтобы они, башкирцы, были его царскому величеству в подданстве по-прежнему. То есть, как бы уже считал, что они не в подданстве. А какую аргументацию использовал он при этом? Сейчас. А зато обнадежить его царское величество милостью. И ежели они, башкирцы, при том будут просить, чтобы их Казани не ведать, и в том его государевой милостью их обнадеживать. Независимость некую от Казани получить. Да-да. То есть, значит, обратно приглашает в подданство и обещает, что вывести их из подчинения Казани. То есть, царь обещал, что башкиры будут выведены из состава Казанской губернии. Фактически, это было признание краха административно-губернской реформы вот на территории Башкирии. Она везде удалась, но в Башкирии все, она просто, значит, провалилась полностью. Но что вообще в итоге, то есть, забегая вперед, скажем, что да, примирение там оно произошло, ну, конечно, гораздо позднее, но что этому способствовало? Способствовало тут внутри Башкирии тоже, значит, было не все так просто. Внутри не было вот такого единение. Да, единство, потому что у всех разных регионов было свое видение. Вот, допустим, Западная Башкирия, она хотела примириться с Россией, Западной Башкирии. Юго-Восточная, где вот был Алдар, он, в общем-то, стоял за продолжение войны. Вот еще в 1709 году башкиры Казанской и Осинской дорог упрекали Алдара. По Ику, реке, от Кучума-Батыра, Казанской дороги от Ауразая, Осинской дороги от Кармана, вот деревня Кармановая, Янаульского района, да, и от Имая, Сибирской дороги от Земмети, и от всех башкирцев, и от мещеряков, и от чуваш, и от ватиков, и от черемисов, и от новощекрещенов, и от всех властей. Ты, Алдар, всеми ордами мутишь, и худого дела своего не откидываешь, и делаешь худо, а нас здесь в огонь сжешь, и хочешь недавными словами и делами весь мир разорить, а нам слышно, будто бы ты из чужой орды привез хана.
Это еще в 1709 году башкиры северо-западной части Башкирии, в общем-то, упрекали Алдара, что вот он каких-то там ордами мутит, ханов каких-то привозит. И, в общем-то, в словах северо-западных башкир просматривается разочарование вообще в политическом проекте чингизидского государства. Вообще, сама идея, что вот можно как-то построить свое государство именно на старых вот таких традициях, да, золотоордынских. Потому что ведь люди, они не жили в вакууме, это был уже 18 век. Башкирия как раз это вот стык, где встречается Азия и Европа. С одной стороны, они видели вот эти чингизидские ханства, то есть с их вот этими ограниченными ханами и так далее. С другой стороны, они видели, значит, поднимающуюся Россию, которая была устроена, российское государство, вот на там каких-то идеалах просвещения, на новых основаниях европейских. Начались реформы Петра I, которые нашли возмущение не только у башкир, но и у русских, как бы у сельских жителей. Ну, не у русских, наверное, скажем, а вот восстания же это происходили именно только на окраинах. На окраинах, внутри России-то никаких восстаний не было. А восстания происходили среди казаков. Дон восстал, самая южная оконечность тогда России, значит, Астрахань восстала, и вот Башкирия. Именно окраины, потому что вот эта железная поступь государства, она там ощущалась очень сильно. Те вот эти окраины, которые привыкли, в общем-то, к самостоятельности, они вот на себе ощутили вот эту железную длань империи, и вот попытались вот как-то, значит, если не выйти из состава России, там, ну, допустим, там, казаки или Астрахань, то, по крайней мере, вернуться к тем вот образцам отношений, которые было в Московском царстве. Реформы Петра требовали больших ресурсов. Это строительство флота, строительство Петербурга, армия, да, рекрутчина. Эти вещи, они как-то на Башкирию влияли? Ну вот и мы же в прошлых восстаниях говорили, там вот прибывали, значит, вот эти все прибыльщики. С них же, собственно, и началось сначала Жихарев и Дохов, которых побили и выгнали, там, когда вот знаменитый был налог на серые там и черные глаза, да. Потом прибыльщик Сергеев прибыл, из-за которого все это восстание, собственно, началось. Вот. Но внутри Башкирии, вот, значит, западные башкиры еще, почему, скажем, вот эта их позиция была примириться с Россией. Дело в том, что когда Алдар Тархан пошел в Казанский уезд, вместе с ним бежало в Башкирию огромное количество ясачных татар. Ушло вместе с башкирами, и, в принципе, даже южные башкиры, они поощряли. У них было огромное количество, значит, земель, могли себе позволить разместить их на своих землях в качестве арендаторов. Это же способ зарабатывания денег. Они вотчинники, они сели на своих землях вот этих арендаторов, они платят им за это оброк. Такой был бизнес тогда. То есть, если вот рассмотрим государство всаднического типа, или, да, скажем, кочевые империи гуннов, там, тюрков или так далее, их называют, Крадин, такой исследователь у нас есть, экзополитарным типом эксплуатации, поскольку сами кочевники, им всегда нужно иметь рядом какую-то, значит, оседлую цивилизацию, чтобы поставить в даннические отношения, из нее там ресурсы выкачивать, да? То есть гунны как делали? Они дистанционно нападали, допустим, на Китай и заставляли платить дань, да? Там, допустим, кидане, наоборот, или маньчжуры сами переселились в Китай, основали там свою династию китайскую, свою маньчжурскую, допустим, там через 200 лет слились полностью, да? Вот. А здесь у башкиров ведь тоже самая ситуация. Им нужны были, значит, какие-то эксплуатируемые земледельцы. Вот. Но здесь они не стали никого завоевывать или там, они просто наоборот осуществляли припуск, переселялись представители народов Поволжья, они сажали на землю, давали им землю, и за это те, значит, платили. Вот. Причем их рассматривали как своих крестьян, между прочим. Но это южные Башкирии, они себе это могли позволить. А в западной Башкирии и так было, значит, ограниченные земельные ресурсы раз. К тому же им эти земледельцы, по большому счету, и не нужны были. Они сами уже, северо-западные башкиры, во многом были земледельцы. Вот кунгурский бургомистр Юхнев, который в 1725 году, как раз когда вот Башкирия полностью выпала из этого правого поля. Да, из правого поля России, прибыл в Башкирию под видом купца, то есть шпион просто. Значит, была поставлена задача переписать башкир всех. Сколько, значит, в Петербурге даже представления не имели, сколько вообще башкир. И самое главное, именно записать, сколько людей, подсчитать количество людей, которые могут воевать, да, и чем они вооружены. И вот он пишет: по первой сибирской дороге, сибирская дорога Башкирии, вдоль оной дороги живут между башкиров небольшая часть мещеряки, чуваши и черемисы. Ну, чуваши здесь имеется в виду татары казанские, как вот тогда их называли, которые на их башкирской земле живут и дают им корму по 2 гривны на год из каждого двора. И далее он пишет: сенных покосов множество, пашеная земля, в которую они навоз не кладут. Значит, однако силен родится ячмень, да крупа, вот все вот он переписывает. А рожь не сеют и хлеба не едят, но только лошадиное мясо и пьют кумыс. Народ военный, по их манеру почитая, в каждом дворе есть панцирь, копье, лук, сабель, также ружье, которое они турки называют, скота довольны и так далее, и так далее. Войну имеет часто с казахскими ордами, также с каракалпаками и прежде всего против Аюки хана, то есть против калмыков. А на Гайской дороге, что он пишет: они больше богаты, нежели на сибирской дороге, только нрав их хуже.
и упрямы. Ружье имеет, как писано, ну, то есть, как и у сибирской дороги, войну имеет с теми же народами. А башкиры Казанской дороги, как пишет, пахотной земли и покосов довольно имеют. Они сеют рожь и всякий хлеб без навозу, и та дорога кормит Уфу. Они имеют дворы хорошие, токмо половина из них кочует в степи. Едят хлеб и лошадиное мясо, скота у них довольно, только лучше кормят и держат для того, что у них хлеба и соломы много. Войну имеет общее с прочими против вышеописанных народов. А башкиров Осинской дороги, представляете, да, это же на границе с Пермского края, хлеба имеет много, паш, и летом в степи уже не кочуют, но по домам живут как русские. Уфимских судей не слушают и собою судят, а именно в волости Ганинской люди пожиточные. Не так, как прочие башкиры, они нечасто воюют для того, что отдалили от неприятельских рубежей. Однако же ружья довольно имеют. В общем, вот такое описание. Но, как видим, здесь их хозяйство башкир, северо-западной Башкирии, оно, в общем-то, не нуждалось в продукциях вот, растениеводства и так далее. У них там, в общем-то, сами занимались земледелием. И, в принципе, они были пожиточные. Большого, значит, экономического резона не видели в том, чтобы припускать переселенцев, припущенников значит, из Поволжья. И вот на этой почве у них произошел конфликт. И вот, допустим, власти вот перехватили обращение северо-западных башкир к башкирам Юго-Востока, в котором первых требовали от вторых выдачи сходцев, их сходцами называли, угрожая вооруженными действиями. Если после войны, которой перешли чуваши, ну то есть казанские татары, не отдадите, то между нами доброго не будет. А высылки из Башкирии вот казанских беглецов также требовало правительство. Почему? Потому что, значит, когда вот этот эпический поход Алдара в Казанский край закончился, они обнаружили, что там у них ясашников не осталось, все в Башкирию сбежали. И вот начался процесс вывода. Вот этот канцлер Головкин, который приехал, он, значит, так и так, ребята, давайте ясашников обратно, стали договариваться, с какого года, говорит, будем выдавать. Пришли к выводу, что будут выдавать беглецов только с 1704 года, то есть, как они говорят, с первого бунтового года, а выше не отдадут. Почему выше не отдадут? Потому что, допустим, когда вот я изучал документ, там уже многие вот эти переселенцы из Казани ассимилировались. Не то, что ассимилировались, они не могли ассимилироваться, они там, но они нужны были. Многие, значит, допустим, отправляли должности имамов, там, мул. Вот один документ был за одного там Мишара, вот специально башкиры там Еланской волости просили, не отдавайте, он у нас здесь детишек учит в медресе и так далее, значит. У кого-то другие там были мотивы. А некоторые вот эти переселенцы, они же фактически из Казани бежали, условно говоря, в чем мать родила, да, здесь, проживая на башкирной земле, многие задолжали этим вотчинникам, да, и те тоже, значит, не хотели их отпускать, потому что давай-ка долг отработай, а потом поедешь, то есть у всех были, значит, разные мотивы. Ну, так или иначе, значительная часть все-таки была выведена, но большая часть осталась. Вот интересный документ один. Вот башкир Еланец, Исмаил Мулла, один из вождей вот этого восстания. Исмаил Мулла, это, значит, сейчас деревня Исмаилова Дюртюлинского района. Вот этот Исмаил Мулла категорически отказался выполнять требования правительства. Его позиция, возможно, объясняется многократными обращениями самих казанских беглецов с просьбой оставить их в Башкирии. И вот один этот беглец пишет: от меня Варзинского Бухармета, Варзинский Бухармет, это деревня Варзи, есть в современном Агрызском районе, значит, Татарстана. От меня, Варзинского Бухармета, тебе, другу моему Исмаилу, Муле, много-много людей. После Челобити слово то. Ты, Исмаил, Мулла, этих казанских людей не отдавайте. Для Бога и для пророка тех татар русским людям в руки не отдавайте. Пожалуй, побереги еще ты, Исмаил Мулла. Тем русских, как можешь, обманом постарайся. То есть обмани, не отдавай. С другой стороны, вот как пишет Азнабаев, действие Исмаила Муллы могла подкрепляться более прозаическими мотивами. Вот многим башкирам-переселенцам задолжали денег за проживание на их землях, да? Интересно, что вот когда приехал там один из офицеров, который занимался вот непосредственно выводом этих крестьян, казанских беглецов, башкиры Еланской волости на требование поручика Мелькевича отдать беглецов апеллировали на понимание их интересов дворянами, представляете? То есть апеллировали. И вот этому поручику Мелькевичу говорит: а ежели тех работников станут от них требовать, то денег никаких отдавать не станут. За что, где государь, ваших крестьян из вас не выводит? А были ли взаимоотношения вот с этими крестьянами, ну, скажем так, похожи на взаимоотношения дворян с крепостными в России? Вот же они же дворянам заявляют, что вы от нас требуете, тогда пусть и от вас забирают ваших крестьян. Вот. И во многих вот документах так и пишут, что вот они как бы за дворовых людей их держали, работу выполняли. Ну, конечно, там такого не было, как на Руси, да. Ну, в принципе, в начале 17 века и там более или менее еще свободны были. То есть окончательно еще крепостного рабства не было такого, как вот при Екатерине. Но вот такой примерно характер отношений. То, что вот они отрабатывали оброк и барщину. И далее казанский губернатор Апраксин уже в 1712 году писал, что выражал удовлетворение по поводу заключения мира с атаманской портой, вот, которая даст возможность с домашними злодеями из башкирцев управиться, которые неотложно в своей измене и бунтах стоят и не
непрестанные от них имеем опасности и разорения. И далее вот губернатор жаловался, что башкиры отказываются не только давать каких себя даний, ну, то есть этот ясак, но из Казани и из других городов больше 10 тысяч ясашников к ним ушло. Это не человек, а, видимо, это имеется в виду ясашников, количество дворов. То есть одна ясашная душа, плательец ясака, а вокруг него там может быть еще 10 человек, его семьи, да? 10 тысяч ясашников к ним ушло. Всех принимают и берут дани, а нам не отдают. И нынешнюю зиму без мало 4 тысячи туда же ушло. Сам, значит, Казанский уезд, по словам Апраксина, был полностью разорен. Вот такие переговоры шли, так или иначе, вот канцлеру Головкину к 1722 году удалось выслать обратно около 5000 семей, по душевому выражению более 19 тысяч человек. Вывод, видимо, продолжался и в другие годы. Но так или иначе, вот в 1728 году переговорный процесс уже в завершающую стадию стал входить. Все-таки вот это мнение о том, что надо вывести значительную часть беглецов Казанского уезда обратно отослать в Казань и уже примириться с правительством. Это уже стало такое господствующее, да, точка зрения в башкирском обществе. И вот в 1728 году в Москву от Башкирии поехал переговорщик башкир Еркей Янчурин, башкир Еланской волости, вот Верхний Еркеев в деревне есть, Ильичский район, основанный им. Еркей Янчурин приехал в Москву, встретился с переводчиком коллегии иностранных дел Кутлу Мухаммедом Тевкелевым. Почему посольский приказ башкирами ведал именно вот тогда посольский приказ, потому что это считалось как иностранное государство. Иностранных дел. Да, вот этот переводчик коллегии иностранных дел Кутлу Мухаммед Тевкелев, этот будущий палач башкирского народа, еще тогда не крестился, работал простым переводчиком. И вот сказал ему следующее: они, башкирцы, злословлены от уфимских судей, якобы башкирцы принимают к себе беглых татар и прочих народов, а башкирцы, где таких беглых людей отнюдь своей воли не принимают и принимать не хотят. И он, и беглые люди приходят сами, а не по их башкирскому позыву. И им, где башкирцам, чинится от них немало утеснений в полях, в сенных покосах и прочих угодьях. В конечном итоге пришли к соглашению, а Петр I уже к тому времени умер. Ведь самый главный был конфликт вот в какой-то степени и в личности Петра заключался, поскольку ведь он, мы знаем, он крутого нрава был человек. Пришел другой государь, император Петр II, и в 1728 году был подписан именной указ императора Петра II об отделении Уфимской провинции от Казанской губернии, о состоянии оной в особом ведомстве Сената. То есть теперь, значит, Уфимская провинция, то есть Башкирия, подчинялась непосредственно Сенату. Были для нее сделаны так исключения. Выведена была из структуры губернского управления. Было в указе вот что написано. Указали мы, то есть царь пишет, по челобитию присланных от нас выборных челобитчиков, башкирцев Еркея Янчурина с товарищами в упомянутую Уфимскую провинцию послать воеводу нашего бригадира Петра Бутурлина и быть той провинции в особленном ведомстве Сената и о всяких делах писать ему и требовать нашего указа от того Сенату, а казанского губернатора той провинции не ведать. Это было признание полной победы башкир, чего они, собственно, и добивались. Башкирия обратно, получается, возвращается в структуру российской государственности. Возобновляет платить налоги. Да, начинает. И вот можно сказать, что в 1728 году вот эта алдаровщина закончилась примирением с правительством. О личности Алдара давайте поговорим. Несомненно, строил какие-то политические проекты. Допустим, историк Соловьев пишет, что Алдар вот в этом году, в 1721 или 22, собрал на реке Берсуване воровской съезд, привез какого-то хана, каких-то казахов, каракалпаков, Курултай там устроил. У него вот такой был политический проект. Создать, как мне кажется, некую вот такую конфедерацию, что ли. Ведь он участвовал в походах Петра. Он прекрасно знал эту военную машину. Он знал, что с ней не совладать. С другой стороны, он хотел, чтобы Башкирия оставалась самой собой, да? То есть имела вот какую-то внутреннюю автономию. И вот он вынашивал проект конфедерации таких восточных народов. Вот Башкирская Орда, вот Казахская Орда, вот Каракалпакская. Под общим, так скажем, верховенство, протекторат Московского царства. Потому что он понимал, что лучше вот быть под протекторатом. Россия все равно придет. В перспективе всегда грозила войной. Понимал, что в этом случае условия могут оказаться хуже. Да, то есть это вот как Альтон Данелли, историк американский, который написал книгу «Завоевание Башкирии России», «The Russian Conquest of Башкирия». Он называл это восстание 1711-14 годов, там какой там третий там, или четвертый по счету колониальной войной, да. Он именно вот как колониальные войны, вот эти башкирские восстания и рассматривал, и называл их войнами, а не восстаниями. Доля истины, возможно, есть. Что еще можно сказать? Петр I умер, но ведь, как пишет историк Рычков, умирая, Петр I завещал
дорогу в полуденную Азию открыть и, значит, своевольный башкирский народ на вечные времена обуздать. Это завещание Петра I. И вот эти попытки проникновения Петра в полуденную Азию, Средний Восток, ведь не надо забывать, в 1722 году Петр I совершил свой, значит, персидский поход, когда он с армией вторгся на территорию Дагестана, прошел до Азербайджана и фактически эти территории присоединил к России. Вот, правда, после его смерти территории с таким же успехом быстренько и отпали от всего этого. Потом в 1715 был знаменитый Хивинский поход, да, когда он отправил русский отряд, экспедицию во главе с князем Бековичем Черкасским, который пошел в Хиву и там был истреблен. То есть Россия тоже заболела вот этой колониальной болезнью, глядя на то, как Англия захватывает кругом эти колонии по всему миру, Франция и так далее. И Россия тоже стремилась вот стать вот такой державой. Почему-то всем это казалось, что вот это непременным атрибутом любой уважающей себя, значит, империи и державы. И вот эти попытки, они будут и дальше постоянно, и тем более, что Россия видела, что Англия-то уже фактически проникла в Индию. Их местная индийская династия великих моголов еще не была свергнута, еще она не была упразднена, но уже Англия, Франция и Португалия вовсю туда, значит, проникали и соперничали между собой. И Россия тоже стремилась пойти вот навстречу Англии, значит, уже с севера только, сухопутным путем, и вот где-то вот там... Разграничить. Да, разграничить сферу влияния, да, вот началась вот то, что и называется большая игра соперничества колониальных держав в странах Среднего Востока и Южной Азии. И Россия, естественно, туда прорвалась. Вот. И можно спорить, вот сейчас давайте с высоты сегодняшнего времени, может, и не надо было туда России проникать, в страны Средней Азии. К чему это все привело? Ну да, Среднюю Азию завоевали, сделали большой Советский Союз, который из республики Средней Азии, потом в итоге все равно все это пришлось, все эти территории оставить. Ну, конечно, сложно предположить, что было бы, просто, если бы... Да, порассуждаем. Естественно, в истории не бывает сослагательного наклонения. Вот, не было бы вот этих моментов, не было бы войны в Афганистане, наши бы не пошли. То есть вот это какой-то соблазн, ведь потом в итоге ведь и Англия тоже оттуда ушла, да? То есть все равно и Англия рано или поздно было ушли. Ну, конечно, цивилизационный след в Индии, он просто неизгладим. Через англичан приобщилась к европейской культуре и, самое главное, науке, не культуре, даже с помощью английского языка индийцы вот сейчас добиваются высот во всех сферах, в том числе и в IT-технологиях. Для Средней Азии, может быть, тоже русский язык там определенную роль сыграл вот тем инструментом, через который среднеазиатские народы смогли приобщиться к достижениям Европы, да. Но в итоге все равно пришлось оттуда уйти. Но наиболее пострадали, конечно, в результате вот этого движения России на юг, в страны Полуденной Азии, как ни странно, башкиры. Все вот это движение в Полуденную Азию имело трагические последствия. Вот своей они борьбой, они, конечно, то есть сами того, может быть, даже и не желая, там не было же цели, там, вот не пустить там Россию в Среднюю Азию. Ну, нет, просто вот сами эти восстания задержали продвижение России лет 150 где-то точно, вот, Полуденную Азию. Но это уже, конечно, тема следующей программы, когда мы уже подходим к истории восстания 1735-40-х годов. Ну что ж, об этом восстании мы поговорим в следующей программе. Я напомню, что сегодня в гостях программы «История башкирских родов» традиционно был Салават Хамидуллин, руководитель автономной некоммерческой организации ШЖР. Спасибо вам большое, Салават. Спасибо вам. И до новых встреч. До свидания.